Почему нельзя закрывать нос во время чихания? Почему нельзя наступать на пауков? И как правильно писать после того, как вы долго терпели? Самая интересная тема в конце нашего видео. Погнали! Мабосик, уже пора спадки. Падай на кроватку, сворачивайся в креветочку, продлей свои местечко плотным дразиком под одеяло и закутайся, как вкуснейший буррито с фасолькой. Только смотри, не выпусти случайно облачко газика из-под одеялка себе под носик. А то сам будет рын сладеньким медиком, а солененькой газировочки. Спокойной ночки, родный.